Безмолвие ночи храня, идут корабли на приступ, на серый скалистый выступ. За мной, во имя царя! Нас ждали войска бунтаря, склонять не желая колени, и мы, и они без сомнений, с обеих сторон за царя. Факелы будто заря, ночь нескончаемо длилась. Кровь черными струями лилась, конечно, во имя царя. Настиг клинок втихаря под стенами Красного замка, наворожила цыганка мне смерть во имя царя. С хрипом летела земля моей голове навстречу. Кого я за гранью встречу? Она говорила царя. Бусы блестят янтаря, взгляд волоока туманен, миг смерти долг и странен. Во имя кого? Ах, царя! Падают капли огня, зеленые в черную воду, даруя пришедшим свободу. Во имя царя. А если тебе понравился этот стих, либо же мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если не хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.